Ой, как красиво. Я сказала, будет по-другому. Ну-ка, еще сделай. Звездные войны. Я клевала. Класс. А как они так делают? Просто нужно подумать. Там вода. Попробуй. Вероника, можешь приступать. Хворосту. Опять. Нет, это слово. Соловей. Поиграть к вам. Мама, они тут еще стекло разбили. Зайка, а ты вот там стекло разбил. И блесну в озеро кинул. А я блесну никого. Дай мне, пожалуйста. А это он плеснул в озеро кинул? Нет. Обалденная штука. Да. Саш, ты иди подлей воды, Звездные войны придут. Можешь мне. Прям птичка реально. Да? А, да. Нарастает такой звук. Уже новая футболка дымом полонила. Хорошая идея. Маму катить. Я обещаю недельку-другую покайфую, а потом остатки твои из костра выгребу и засуну в бубен. Будешь ты со мной. Будешь оживлять? Че? Будешь оживлять недельку-другую. А сам ты, наверное, долго и не можешь. Что, без Коли? Без Коли, конечно. Коль, ты настолько в лагерь от него уезжал? В лагерь на неделю. Это были неделя кайфовых дней. Скучал? Я, да, он нет. Ты там не скучал. Учится ты падла еще. Саня, выбирай выражение. Ладно. Кочерга! Ну, теперь кочерга. Отдал эту палку. Саня отдал палку. Пипец. Ну, сам тогда и водить. Что, попытка? А все из-за нашего дома. кочерга. Двигай дом. Смотри, я тут огонь. Нам бы сейчас жидкость для розжига полить бы это все. Прекрасно было. Я знаю, что нам нужно. Идемте. Интернет опять включи. Тогда срочно. Саша, а где мой малыш? Вот он. Саша, где мой малыш? Как? Покажи, как он. Ага, он. Алло. Да, привет. А вот у нас мальчишки кормят сосисками. Маринка сидит, снимает меня на видеокамеру. Мальчишки Нифига не жарят, а только ссорятся. Да. Не заставляй меня выкидывать. Она сухая. Она слишком большая. Когда здесь будет пламя пыхать, что это там за костер в каком-то вдали? Почему вот это? Слушай, она, ну ладно, я ее буду использовать как кочергу. Всем привет, пламенный. Ты ей только что угольком запустил, чуть ли в штаны ей не попало. Встань на секунду. Я бегу. Встань. Бери палку. Саня, вот моя кочерга. Ты чуть Веронику не спалил. Я раскопаю яму. Ладно, дай кочергу. Я ее для правильного применения буду искать. Коля, где твоя 1000?
Да, мама может так взять 1003, а потом... Я тебе потом отдам. Ну, а что Ну, было, ты что- отдала, по крайней мере? Ну, да, было, что я тебе не отдавала? Нет. Ну, так а что ты? Как это?